Давай мы сейчас их пачками заштампуем, штампуем. За зергарашем, блин. Но, Пришло прозрение. Блин, ну почти ж прошл уже. Плав... <свист> тут нам ну, надо сейчас считать. Э, Ч мы тут стоим, сейчас долбобы пробежать? Посмехниться вас снимают. Он и долбоб я, я так протупел! Это ж капец, как надо было так протупить. Дропну ты чё сюда привык? Дропайся в другом месте. Ооо! Наши уже на мостилку нарвалась?

Шо, солдатики? Будемо воювати вчитись. Воюються у нас дуже просто. А не зашифт там. Ну, конечно, не бесконечную очередь, как в играх можно некоторых болт в Age of Empire делать. Явжики. Що довольно прикольно казалось.

Ядерный спонж. Так, один. Вс, 4. Хай там так ата упарвается, шоу. Даже если убьют, не жалко. Пока новую пачку строить не буду. Зеленое пятно по карте бегали. По одному они их всех перебьют. Ну хай, я их даже ком контролировать не хочу. А, мы... Не... Они это так лезут. Не, все правильно лезут. Все, прорывать, наконец. Упс, два моих тоха походу, да? Так, а да еще одна. О. Ага. Пошли вон. Жакнут не тащит да. Все, есть такое дело. Там еще до сих пор бегают наши елки-палки, как они не успокоились. Я уже думал, там уже все парадохлы. Да надо вам минут сто лет этот. Что там у них хоть осталось? Это ж по каждому, по каждому заданию не уничтожу. Мне ведь станут. Да. да. да базы не По крайней мере здесь базы

Остача идет с пехотой делается дело. Цель отступается. А як же? Цель <связать> <Сели> тоже отступает. <связать> ну единственное, что у меня ресурсов нема. Тут все уходит на эти ядерные ракеты. О, <Слышко> я слишком планету сделал просто апокалиптической уже. Ну, цены планета, это це, правда, цель и летающий хрен. Так где там батут? Наших бьют! Где там перебьют. Там уже ничего не осталось, только Потому что это что не сдохло. Иди сюда, батлик. Увеселяться. Наших бьют! Так, а ну-ка, тут откуда-то вот, сверху уходят? Так, дымся, тут больше ничего не осталось. Что так? Вот там еще полкарты не следовало, сейчас надо будет призывать еще кого-то. Вот сейчас буду бегать, шукать, ну конечно он еще Топа Топайте туда. Ты сейчас целый хоть. С Упс, лоханулся. Все, позадротили. Фи, а За минералку. Минерал, минерал. ага. Так, ты мафия. Сейчас сюда я домой взрыв запущу. А ч ⁇ уже можно? Все, не, не все, тучи. Не знаю, насколько мы сейчас на хватит. А закреп... Да, паркетомин конкретно выстрелили.

Забытый на ядерный удар. Угу. Я 200 минералов на него потратил. Какой забытый. Упс, момент. Погнали. Блин. 162 хп. Опять чувствую, что закончилось тем, что... Сдох. Хоть. Да, хоть и там момента. Куча. Нахер. Так, Разрываем то, что осталось, что я думаю, конец. Ну в принципе сделаем на этом паузу. Сейчас запройдем. Здание полностью уничтожаем. Посмехниться, вас снимают. Там тоже ж по-моему, будет уже все. -то, как всегда, какие-то единственные здания давится шукать. Ага. По спитси, по пицце. Точно, девяносто. Ага. Коза ностра. Вот откуда они берутся? Это что транспорт не ты мне шипать теперь? Вот Алло, какой -то, какой -то. Ресурсы без... Не. Алло. Ну да он и барутик. Шамбат я заружевыще. Лалубуд. Ходил. Ну. Еще пару ядерных ракет и проблема решена, да? Не, ну и так нормально. Надо корабликов надропать и все проблемы решится. давай, чини, все равно без тебя. <свист> Та не это. Та не меш... Між... негры тоже ешь. Городюк выпроминивачи в безопасности и працюют. Кто дозволил користоваться пси выпроминивачи? Я лейтенанте. Что конфедера на антезе перетворилась в правильных зверей, а сейчас вы ви хотите выкрасить зергов против всего Тарсонису? Это ж безживилье. Она права. Подумай над этим, добре. Я уже думал, поверьте мне. Вам отдано наказы, выполняйте. Ну понятно. Потом в конце еще против него буду воевать. Вот так вот. Ребята. 48 минут. С хемором. И тут відос. Як маяк загальна енергія псімітерів діставала до всіх куточків сектора землян, притягуючи мільярди зергів у, столи... у світ Тарсоніс. Зерги, знищивши найкращі захисні споруди, конфедератів продовжували свій шлях до головних міст Тарсоніса та інших індустріальних центрів. Не... Для мене тут просвітлення казалось. Новий Гетесбург. Командний корабель Геперіон. На підході до Терсонця було виявлено кілька військових кораблів протосів. Вони йдуть прямим курсом до головного вулика зергів. Вулик. Якщо вони атакують зергів, конфедерати можуть висвізнити командира, ми повинні послати лейтенанта Керіган, атакувати Протосів. Капітан Рейнор, генерал Дюк залишаться тут, на командному кораблі. Спочатку ви віддали всіх людей планети зергами, потім просите нас атакувати протосів. І ви хочете послати тут керіган без підтримки. Я абсолютно впевнений в тому, що Керіган зможе стримати Протосів. Чуло, я вичу туди Арктурсу, бачу, що він робить. Я зараз не можу відступити. Знищити сили про чудово! Я ніколи не думав про тебе, як про якогось великомученика. Знищити сили Протосів, зберегти всі будівлі зергів. Керіган повинен звертатися живою. От я там місія якась то нова. Навіщо ти це робиш, Керіг? Послухай, я знаю тебе дуже давно і хочу сказати, що чув деякі плітки. Я знаю, що ти була частиною тих експериментів над зергами, що Менкс рятував тебе, але ти йому нічим не зобов'язаний. Я ж рятував тобі життя стільки разів. Рейнор. Джиммі, припинив дати з себе шляхетного лицаря. Іноді тобі це підходить тільки не зараз. Мене не потрібно рятувати. Я знаю, що я роблю. Війська протестів збирають знищити всю планету, але не тільки зергів. А я це не знаю. Я це знаю, тому що я просто відчуваю це. Я ж приймаю, ти, це... ти не забув, я тіль... як тільки ми розберемося з позосом, прийде час зергів. А хтось допоможе мені в небезпеці, я в цьому впевнена. Блін, це ця ж лі, баба потім мутірує второй часті. Керіган. Сподіваюсь, ти права дорога вдалого полювання. ладно тетика пошли сейчас проверим несколько мы что же будете убивать то есть я должен сдерживать И я себе достает. То есть, понятно, здесь протосы, которых я должен оставить, попробовать сохранить. Что я наоборот, зерги, которых сохранить. Это абсурд. Это миссия просто нонсенс. Я таких еще не видел прикол Приколистов. Вы должны сохранить зергов. Кто тут чертов сюжет разрабатывал? Ладно, двигаемся дальше. Я нашел себе вторую часть. Может зергом уничтожить их. Наших бить. Что там уже? То есть я должен и там и там понастраивать кучу этих. Газ недалеко будет от минерал. <совет> Щихана. Будем они здоров. Там-там. Ну ладно. Кстати, Керриган не умеет запускать ядерные ракеты. Тут протосики живут себе тихо, спокойно. Где их не фотонки, которые работают как детекторы? Пионы хоть не работают. Да это мне ядерную ракету, я хоть с ним разберусь. Десантник. Как можно зергов оставить неускоченными? Хм. Что-то принципово... Э -э -э. А. Понятно, пион. В принципе, если решить здание энергии, то будет прикольно. И что? Вот это все тут, что зерги есть. Можем не модпедом со старта напасть. был бы у меня ядерный взрыв. Прикольно. Можно кораблик избавиться. А, пошел за мной. Шапка на ВДМК в этом мире есть. Ну ладно, с этим я разберусь как-то. А вот зачем тут росты. дропник. При правильном фокусе можно уничтожить тут все практически. Давайте проверим. Да ну блин. А что там остальная база? Вегам все скучно. Хотите Сейчас нас вот сюда мы сможем. Давайте. Я бы тут выкинулся нафиг. И не пары все. Ага, тут там еще база есть. Ух ты, Оно ну, дроплется. Эй, жалко. Ну, в общем, тут я могу разрушить эту базу. Ладно. Такие мои мысли интересны. тоже продолжим пока что в следующий раз на этом все всем спасибо всем пока